Здравствуйте! От всей души хочу поблагодарить фирму «Ваш мастер». У меня сегодня был Александр Михайлович, отремонтировал мой любимый диван. Работа была безумной сложности. Конструкция сейчас такая больше не встречается в моделях, но Александр Михайлович уделил дополнительное время и сделал работу просто на отлично. Теперь буду обращаться только в вашу фирму «Ваш мастер» и к Александру Михайловичу. Огромное спасибо!